Вот на эту связку работает один кулер, действительно, да. Так, забегая вперед, хотел бы вот узнать, как бы вы вышли из этой ситуации, если бы вот оказались в подобной. На самом деле очень тонкий момент. Я думаю, что будет интересно всем любителям игр и майнинга. Вот, посмотрите видео и дайте свой комментарий. Все, всем спасибо, приятного просмотра. Сейчас буду монтировать, как раз загружать ролик. Всем привет! Сегодня я хотел с вами поговорить о том, что нужно проверить в первую очередь у видеокарты, чтобы не оказаться в неприятной ситуации. Будь вы майнер, который покупает карту у геймера, или геймер, который покупает карту у майнера, или будь вы и майнером, и геймером, который продает свою карту на вторичном рынке или покупает ее в магазине. В общем, всех может коснуться. Эта мелочь очень важна и в тот же момент проста, как изобретение велосипеда в 2021 году. Сначала предыстория, недолго. В общем, находим мы на Авито объявление нужных нам видеокарт. На тот момент это были видеокарты 2060 Super. Нас устроила цена, мы обговорили количество, кинули пятерку на банковскую карту продавца для брони и на свой страх и риск рванули за 700 километров покупать видюхи. Брали мы 14 новеньких карт. У продавца были хорошие отзывы, решили, что этого достаточно для того, чтобы ему доверились мы, да, и в любом случае я склонен считать, если вас захотят обмануть, сделают это в любом случае, как бы вы себя не перестраховывали. В общем, ночь в дороге, приезжаем на следующее утро к продавцу, поздоровались, познакомились, посмотрели на новые карты, все серийные номера переписали, он нам дал гарантию на проверку 1 месяц, чисто от своего магазина. Как бы подчеркну, это не крупный магазин, как я понял, такой точечный магазинчик в городе с одним офисом, там же и выставка компьютерной периферии. В общем, это вожделенный рай геймера. Мы понимали, что о долгой гарантии не может быть как бы и речи. Гарантия типа там от производителя, ну и на этом как бы все. Кстати, карты были из Дубая. В общем, садимся в тачку, приезжаем домой, ставим карты на проверку, все норм. Норм. Но норм был до утра. На утро мы видим нерабочий кулек у одной карты. То есть карта имеет два вентилятора охлаждения, и один стоит как вкопанный. Мы как бы в недоумении. Ну, вроде бы вчера-то все работало, был полный гуд. Тут, в общем, начались пляски как бы с дудкой. Грешили на все подряд. На мать, на рейзера, на блоки питания, друг на друга, на жизнь, на власть. Всячески пытались, короче, запустить эти несчастные лопасти, но внутрь карты не полезешь, как бы гарантия. Ни в какую. Дошло до поиска как бы кульков на Али. Но что нет, карта как бы рабочая. Заменить кульки в бой. Заодно как бы опыт по замене запчастей. Все равно когда-нибудь этому придется учиться. Хотя лучше бы все было чин-чинарем. Поняли, что самое быстрое, походу, это отправить карту назад своему продавцу. Так и поступили. Перед этим объяснили ситуацию, что так-то так, один кулер на карточке не хочет работать, продавец говорит окей, присылайте, посмотрим. Отправили ему карту, через 3 дня приходит видос на WhatsApp, смотрим. Так, добрый день, я где-то час назад карту забрал. Так, ну, в обычном компьютере воткнул, который проверяем. Все вентиляторы крутятся хорошо. Четко причем. Вот. Так, проверяем. Вот, может, вы серийный номер, наверное, сохранили у себя. Вот. Все четко работает. Я начинаю с ним разговор. Как так? Мы реально мучились несколько дней, пытаясь завести эту карту в полномасштабную работу. Нет, нет. Я уже ему говорю, может, пока в дороге ехала, контакт законтачил. Ну, мало ли. Прыгнула на кочки и как бы вуаля, да, чудо.
Просто оказываемся конченными идиотами в лице продавца. Сами лично отправили исправную карту службы доставки, чтобы он в этом убедился. В общем, у меня челюсть у колен. В голове каша, мед, пчелы и фекалии. Просто дурдом. Ну, реально как бы был в таком легком шоке. После просмотра видео сказать было нечего. Ну, она работает. С этим как бы не поспоришь. Видно. Через полдня приходит еще один документальный фильм. Смотрим. Так, сейчас теперь включаем. Сейчас. Ложкой. Так, сейчас. Вот в таком состоянии работает один кулер. Действительно. Вот. Сейчас выясню почему. И вам еще видео скину. Ощущение, что она в таком положении, да. Вот на эту связку работает один кулер, действительно, да. Вот тут как бы развязка, о чем я и пытался сказать в начале видео. Покупая карту у геймера, она в 99% случае будет стоять горизонтально, кульками вниз. А для любого майнера такое расположение карты, мягко говоря, ну неинтересно. Если он ее ставит в риг, то это вертикальное расположение в любом случае. Если у него больше одной карты или двух. А геймер, который пусть и майнил на этой карте в своем ПК, сразу из магазина поставил ее на свое законное место, горизонтально, и пользовался себе на здоровье, добросовестно сдувая пылинки. Вы пришли покупать у него эту карту, проверили разгон, сняли, пересчитали пломбы, убедились, что внутрь карты ни-ни. В общем, все отлично. Разошлись вы миром и дружеским рукопожатием. А дома, поставив карту в риг, увидели, что кульки не работают. И кто тут прав? Используй карту по назначению, ставь в комп и делай то, что принято. В игры играй. Зачем ты ее вертикально ставишь? Ну, такое как бы любой геймер может спросить, который не имеет отношения к майнингу и никогда не собирал риг и не ставил на Razer карточку вертикально. И на мой взгляд, правда присутствует в обоих случаях. Наш продавец оказался как бы реально отличным парнем, сказал без базара, карту поменяю, сходил в доставку, отправил нам новую, и мы поставили ее на свое законное майнерское место вертикально. Вертикально. В горизонтальном положении она нам реально не нужна. Вот такой у нас был опыт, из которого можно было бы и не выйти дружно, так как, повторюсь, на мой взгляд, правда есть и там, и там. Тем более, если это БУ участника, кто, кому, что будет доказывать потом, представить реально трудно. Спасибо еще раз продавцу, а вам я лишь хотел посоветовать, по возможности проверяйте карту в том положении, в котором вы будете ее использовать, так как ситуевина реально может быть всякое. Каприз вентиляторов от расположения карты никто не отменял. Как бы это не было парадоксально, но проблема такая может быть. Подписывайтесь на канал, по мере поступления интересных историй и рассуждений буду делиться с вами. Кстати, рекомендую посмотреть видео про мой взгляд на кредитный майнинг, как его сделать максимально безопасным для себя. А это был майнинг на коленке. Всем пока, спасибо.